Бро, можно по-честному? Почему мы игнорируем тех, кто только начинает? Они выкладывают видео. Мало просмотров, не идеальное качество, но они старались. И вместо поддержки мы просто пролистываем, будто их не существует. Помни, ты сам начинал с нуля. Ты тоже хотел хотя бы один комментарий. Некоторые из них монтируют на старых, разбитых телефонах, но с огромным желанием. Твое молчание может заставить их бросить любимое дело. Поэтому перестань скроллить, поставь лайк и напиши. У тебя все получится. Продолжай. Будь тем, кто даст им шанс. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Можно по-честному? Почему мы игнорируем